15 числа, с 15 мая мы начали подготовку молодежной сборной чемпионата Европы, да, 20-летних. Приглашенные три человека с Бельдянска, одна выпала и по состоянию здоровья два человека осталось. Приехала Рубан, которая обучается в Америке, только-только заехала. Тим Скуф наших практически 8 человек. Днепропетровск одна воспитанница, Винница одна воспитанница. Подготовка проходит так, как мы хотели. Да? Все условия созданы, коллектив хороший. Фактически мы только три дня отработали, это уже четвертый день после выходного. Радует то, что есть настроение, есть желание. Очень им трудно, конечно, сразу клинится в работу, естественно. Есть, которые приехали, игроки, которые ну, физической подготовки нету. Объяснила, что у нас есть серьезная подготовка чемпионата Европы, она не каждый раз попадает нам, и нам надо как можно, как можно лучше выступить на чемпионате Европы. Все возможности, которые есть для тренировочного для тренировочного процесса у нас есть. Хороший спортивный зал. Вверху у нас мы сейчас занимаемся физической подготовкой, закладываем базу. Есть минусы, что одни минусы, один минус у нас, что 94-го года 20-летних у нас мало людей. То есть это 5 человек, все остальные 95-96. У меня, конечно, амбиции свои, мой характер тоже еще присутствует, что Просто ехать ну, на чемпионат Европы каким-то выступлением не хочется. Хочется показать лучший результат, хочется сделать все возможное. У нас есть костяк еще команды, команды, да, костяк Тимскуфа, которые обыгрались на протяжении этого сезона. Много сыгранных их как в Балтийской, так и в чемпионате. Большая, конечно, надежда будет на них. А хотим подтянуть все-таки вот этих перспективных хороших девочек. Они хорошие на самом деле. Их подтянуть, чтобы они были таким же там, сильным оружием, когда выходя на площадку. Сейчас стоит вопрос, если, будет ли возможность нам выехать в Беларусь. Если его не будет, вот мы планируем в пятницу сыграть с мальчиками товарищеский матч. Сейчас, конечно, мы не сильно готовы, потому что проходит физическая подготовка. Вот. И мы сыграем с ребятами Института физкультуры, проведем, посмотрим, чтобы они уже крутились, обварились в игровой да, практике. Команда Литвы, она, конечно, не выступает в классе А, она в классе Б. Но тем не менее, это игры. То есть это все равно есть возможность посмотреть, на каком уровне, как мы играем. 1984 год я вела, везла во Францию, мы выступили пятый, мы хорошо выступили, у нас тоже выездов. И колоссально много было, по-моему, одна Москва. Все. Мы выступили достойно, все хорошо. Вот. Еще 10 лет, да, спустя 10 лет я опять тренер молодежной сборной, да, хочется выступить. Ну, это очень хороший для меня опыт, так как э, совсем другая игра, быстрая, ну, не так, как у нас, совсем другой баскетбол, девчонки другие, совсем другие отношения, все такое. Поэтому это очень отличный опыт. Теперь я, ну, знаю более и более буду уверена на Европе, и в таких вот, может, поеду в следующем году куда-нибудь, не знаю. Будет уже намного удобнее все. рассказывать, там что-нибудь показывать, что я новое узнала так как меня тренер тренировал по утрам, там, поэтому много всяких новых движений. всего такого буду показывать девчонкам. Хорошие нагрузки, хорошие у нас. Физподготовка полным ходом идет у нас по утрам, стадион, всякие упражнения тоже беговые. А вечером более там играем, такой комбинации учим, в общем, сплачиваемся как команда. Я точно знаю, в Швеции команда э, серьезная, но тоже выиграть у них можно. Они тоже, ну, они играют, они бьются, как сербы. Сербы очень бьются, это я точно знаю. Это будет тяжелее. Но Швецию, думаю, сможем. Сейчас в хорошей форме нам дали отдохнуть и уже готовы к новым победам. Это уже сборная команда. Здесь не считается, что Тимскуф не Тимскуф, мы одно целое и будем идти к общей цели. Ну, сейчас немного тяжело, конечно, но в конце будет хороший результат, я уверена. Вы, именно у меня есть опыт на чемпионате Европы, это уже моя последняя сборная. Ну главное это, мне кажется, физическая подготовка, ну как бы должен быть фундамент. Ну также взаимопонимание команды и, не знаю, собственные данные какие. -то. Успели отдохнуть и уже соскучиться и вот снова набираем форму, потому что был такой период, что, ну как бы, ну не очень мы тренировались, а сейчас очень тяжело уже входить в форму но на ну, первая тренировка была игровая, но мне очень понравилось, потому что более-менее ну, мы понимаем друг друга, ну, не знаю, что будет дальше, надеюсь, будем только прогрессировать. Задача, ну, как, как минимум войти в восьмерку, а там уже будет видно.